Бог любит нас среди суеты и мира, в надменности, в духовной слепоте, когда приходим мы к Нему впервые и предстаем греховной наготе. Бог любит нас, любовью покрывая ошибки, неразумные мечты, когда мы вдруг спасенью прозреваем, но далеки от Божьей чистоты. Бог любит нас, когда тяжелый тучей сомненья наши прочь уносит сон. Он любит, когда мы стали лучше, но вовсе не за это любит Он. Он любит нас не потому, что верим, не потому, что жаждой мы горим. Он любит, даже если лицемерим, и если тяжко согрешим. И если ты лежишь от всех отрезан, все отвернулись от твоей беды, в купальне под названием Вифезда нет больше возмущения воды. И ты лежишь, что можешь ты, калека, от воплей и от стонов изнемог, и говоришь, что нету человека. Да, нету человека, но есть Бог. Бог любит нас, возлюбленные дети. Кто отлучит нас от Его любви? Бог верен, не бросает слов на ветер. И мы стоим на пролитой крови. И ты доверься, ты Ему доверься, во мраке этом, где не виден глаз. И только знай, о, дорогое сердце, Бог любит нас.